Когда кашель затяжной да грудь слабая, помогала смоляная вода. Брали живицу сосны обыкновенной, силу леса в ней берегли. Растворяли ее в воде теплой, не горячей, и оставляли на ночь настояться. Пили понемногу по ложке, 2-3 раза в день. При сыром кашле да слабых бронхах помогало дыхание легче стать. Лес лечит того, кто слушает его с умом. Старые люди говорили, у каждого есть свой тайный способ лечения. Напиши свой в комментариях. А если хочешь узнать рецепты, о которых уже почти забыли, подпишись и поставь лайк, я еще многое покажу.